Угу. Вот это пипец лошадка, не ударил. Раз через 30 бывает, такое что поделать. Играть надо продолжать. Не вздумать там играть. Выйти заранее, так сказать, не будьте лохом. Рубать надо до конца. Если там была мысля, может, ну она. Не, не вчера. И тут нате еще одна жопа. Бункер, блин. Придумывают, я вообще не смотрел это. И его поляна, ну честно. Занимаю, может, бот первый. Игру правильно решили. Тоже на тоненького попал. Маленький отскип. Вот теперь. Тут сразу понял, подключка нужна будет. Раз прикинется как. Начал по мозгам капаем. Ты тормозила. Вообще пиздец. Мастер сенсей. Всем удачи.